Всем привет, друзья! Многие из автовладельцев десяток, приор, девяток и так далее и тому подобное жалуются на стук. Где-то происходит металлический стук и что-то где-то дребезжит. Одним из вариантов возникновения стука это ограничители дверей. То есть в закрытом состоянии вот такой звук. Слышите? Сейчас чуть-чуть призакроем дверь. Слышите, да? Хотя ограничители меняют люди, ничего это не помогает, стук остается. Что нужно сделать? Нужно выбить вот этот палец и между вот этим кронштейном и ограничителем вырезать пластиковые шайбочки и подложить. Вырезать будем из простой баклажки, бутылки. Берем пластиковую бутылку. Итак, вырезали из бутылки вот такой кусочек, из-под минералки, из-под пива, у кого что есть. И у кого нет просечки, как у меня, берем удлинитель из набора инструментов, головку на 4. У нее как раз наружный диаметр соответствует диаметру пальца ограничителя дверей. Ставим на что-нибудь твердое. Получаем аккуратненькое отверстие. Потом, после того, как пробили, ножницами вырезаем вокруг. И все. Итак, друзья, установили мы наши пластиковые шайбочки. Вот они. Их и не видно. И после такой нехитрой доработки все, никакого люфта, никакого, соответственно, стука. Кому понравилась данная доработка, ставим палец вверх, подписываемся на канал. Пока-пока.